Уличный термометр в хижине Элиаса Торнтона показывал минус 46,7 градуса Цельсия, температуру, которая уже стала причиной гибели 17 человек по всему Колорадским скалистым горам. На протяжении метели 1883 года Элиас чувствовал себя комфортно в одной рубашке в своем небольшом бревенчатом жилище, которое 6 недель подряд находилось под 3,66 метрами снега. Тем временем его загадочная печь излучала постоянное тепло, которое не ослабевало с начала бури. Когда спасатели в марте наконец прокопали путь к его хижине, они обнаружили нечто, что бросило вызов всем их представлениям. Они узнали о выживании на границе. Огонь, который горел непрерывно 42 дня, без какого-либо обслуживания, и его создатель, живой и невредимый. Прежде чем раскрыть, как один горный житель совершил такой необычайный подвиг, пожалуйста, оставьте комментарий, указав ваше местоположение, и если истории о выдающейся выносливости вас увлекают. Нажатие кнопки подписки помогает нам рассказывать больше нераскрытых историй с американской границы. Метель, обрушившаяся на Колорадские скалистые горы. 15 января 1883 года началась как белая пелена, проносящаяся над горными вершинами со скоростью 96,56 км в час. Метеорологи впоследствии классифицировали бы ее как самую смертоносную зимнюю бурю, обрушившуюся на центральные скалистые горы в течение XIX века. К тому времени, когда ее шестинедельная продолжительность закончилась, целые поселения исчезли под снегом, а число погибших по всему Колорадо, Вайомингу и Монтане превысило 200 человек. Горные жители, десятилетиями выживавшие в дикой природе, погибли от холода в своих убежищах. Опытные промысловики, знакомые со всеми приемами выживания, умерли, когда их костры погасли, и их оказалось невозможно разжечь снова в условиях сильного мороза. Буря не дала никаких предварительных признаков. Утро 15 января было ясным и довольно умеренным для зимы, с температурой около минус 12,2 градуса Цельсия. Промысловики проверяли свои ловушки, охотники преследовали лосей, а шахтеры разрабатывали свои участки, как в обычный зимний день. К полудню температура упала на 22,2 градуса Цельсия. К сумеркам она показывала минус 34,4 градуса Цельсия и продолжала падать. Впоследствии пришел ветер, несущий снег горизонтально с такой силой, что он сдирал кору с деревьев и вырезал борозды на открытых скальных поверхностях. Маркус Уиллер, промысловик, работавший в бассейне реки Кашлапудр, сумел вернуться в свое жилище именно тогда, когда видимость стала нулевой. Он посвятил следующие 3 дня, постоянно топя свою чугунную печь, расходуя весь свой зимний запас дров в попытке поддерживать внутреннюю температуру выше нуля. К 4-му дню, исчерпав запас дров и поскольку буря не показывала признаков ослабления, он попытался добраться до соседней хижины, расположенной в 457,2 метрах. Поисковые отряды обнаружили его останки в апреле, всего в 9-14 тысяч метрах от его входа. Похожие истории разворачивались по всем горам. Братья Хатчинсон, опытные горцы, которые занимались промыслом в скалистых горах 15 лет, погибли, когда их дымоход забился льдом, наполнив их хижину дымом. Им пришлось выбирать между удушьем и замерзанием. В конечном итоге они выбрали холод. Джеймс Моррисон, старатель, зимовавший в укрепленной хижине недалеко от Брэкенриджа, продержался 12 дней, пока его запасы топлива не иссякли. Его дневник, найденный рядом с его останками, зафиксировал снижение внутренней температуры его хижины на 2,8 градуса Цельсия каждый час после того, как его огонь погас. Суровость бури сделала все обычные методы выживания неэффективными. Даже самая передовая технология отопления, доступная жителям приграничных районов, стандартные чугунные печи, оказалась неспособной поддерживать горение в условиях сильного холода. Металл эффективно передавал как холод, так и тепло, требуя постоянного топлива для сохранения хоть какого-то тепла. Огонь гас, когда люди спали или когда их запас рубленых дров уменьшался. Выход на улицу к запасам дров стал смертельно опасным занятием для многих. Ветер проникал в каждую щель в конструкции хижины, задувая снег через отверстия. Эти щели казались идеально запечатанными в обычных условиях. Именно на фоне этой картины гибели и поражения
Выживание Элиаса Торнтона, обнаруженного 3 марта 1883 года, казалось совершенно невероятным. Спасательная команда, пробираясь по долинам к северу от Пайкс-Пик, заметила нечто похожее на дымоходную трубу, торчащую из снега. Поисковая группа потратила 4 часа на раскопки в направлении того, что они предполагали очередным местом захоронения, уже найдя 11 замерзших трупов в аналогичных ситуациях, заснеженных хижин по всей долине. Когда они, наконец, проломили крышу и проникли внутрь хижины, они обнаружили нечто совершенно нелогичное. Внутренняя температура превышала 15,5 градусов Цельсия. Элиас Торнтон, исхудавший, но живой, сидел за своим столом, погруженный в книгу, освещенную керосиновой лампой. Его печь излучала постоянное тепло, а на ее верхней части тихонько парила кастрюля с растопленным снегом. Спасатели с льдом, все еще прилипшим к их бородам, стояли в изумленном молчании. Пока они пытались осмыслить увиденное, Элиас, отмечая страницу в книге, заметил: «Господа, я уже начал задаваться вопросом, когда же кто-нибудь меня откопает». Чистая невероятность ситуации, свидетелями которой они стали, не поддавалась никакому логическому объяснению. В каждой другой хижине, которую они обнаружили, были замерзшие тела и неработающие печи, заполненные холодным пеплом. И все же здесь был человек, который выдержал 6 недель полной изоляции, успешно сохраняя тепло в условиях, которые оказались смертельными для опытных ветеранов гор. На вопрос о том, как его огонь оставался гореть, Элиас указал на необычную печь, занимавшую угол его небольшой хижины. Она не имела никакого сходства с печами, которые они встречали ранее. Чтобы понять, как Элиас Торнтон совершил то, что не удалось другим, повествование должно вернуться на 5 зим назад, в 1878 году. В тот декабрь Элиас расставлял ловушки в высокогорье вместе со своим напарником, немецким эмигрантом по имени Вильгельм Стенберг. Их зимний лагерь был расположен на высоте 2743 метра, что превышало то, на что большинство охотников рискнули бы ради зимовки. Но при этом удобно располагался рядом с лучшими бобровыми угодьями. Их хижина была прочной, а запасы древесины обильными. Их печь была лучшей чугунной моделью, которую можно было достать в Денвере. 29 декабря внезапное похолодание привело к падению температуры до минус 40 градусов Цельсия. Их печь, которая достаточно хорошо работала, в обычных зимних условиях стала неэффективной защитой от арктического воздуха. Независимо от количества дров, которые они подкладывали, внутренняя температура в хижине продолжала падать. Чугун излучал холод со своих внешних поверхностей, даже когда внутри горел огонь. Лед скапливался на внутренних стенах, а их запасы воды полностью замерзли. К вечеру у Вильгельма начали проявляться симптомы переохлаждения. Он неудержимо дрожал, хотя сидел прямо у печи. Элиас посвятил всю ту ночь непрерывному подбрасыванию дров в огонь. Однако дрова исчезали в топке печи с пугающей скоростью, не давая достаточного тепла. К утру их внутренний термометр показывал минус 11 градусов Цельсия. Дрожь Вильгельма прекратилась, что было зловещим признаком отказа его организма. Элиас укутал его всеми доступными одеялами, готовясь к отчаянному рывку. К лагерю на более низкой высоте, примерно в 11 километрах. Однако Вильгельму уже ничто не могло помочь. Он погиб на рассвете 30 декабря, поддавшись холоду в хижине, где стояла топящаяся печь. Это испытание глубоко потрясло Элиаса Торнтона. Он скрупулезно следовал всем правилам выживания зимой, постоянно поддерживая огонь. Несмотря на это, он стал свидетелем того, как его спутник поддался холоду. Проблема заключалась не в недостатке усилий или понимания, а скорее в присущем дефекте самого отопительного прибора. После похорон Вильгельма на продуваемом склоне Элиас посвятил остаток той зимы изучению огня с почти навязчивым вниманием. Он скрупулезно документировал скорость горения, тепловую мощность и количество потребляемого топлива. В то время как другие охотники считали это просто необходимостью, Элиас видел в этом систему, имеющую фундаментальные недостатки. Его жилище превратилось в исследовательское пространство, где он фиксировал каждый аспект горения. В периоды сильных морозов обычная чугунная печь поглощала 8 поленьев в час, но с трудом поддерживала даже едва пригодную для жизни температуру. Расчеты были безжалостны. 96 поленьев требовалось каждые 12 часов просто для того, чтобы не замерзнуть. Отдых становился недостижимым без риска для жизни. Очаг требовал неусыпной бдительности, порождая усталость,
которая, вероятно, привела к многочисленным смертям в условиях сильного холода. Элиас измерял продолжительность горения различных пород древесины, оценивал тепло на разных расстояниях от печи и отмечал скорость падения температуры по мере угасания огня. Сосна давала сильный жар, но быстро сгорал. Осина горела дольше, но давала меньше тепла. Тяжелый дуб, доставленный с более низких высот, оказался наиболее эффективным, но даже он исчезал в топке печи с такой скоростью, что расчеты выживания становились мрачными. В феврале 1879 года Элиас покинул свой горный лагерь, чтобы навестить других охотников якобы за припасами, но на самом деле, чтобы изучить их методы отопления в жилище Джека Моррисона, недалеко от Фэрплея. Он обнаружил ту же повторяющуюся проблему. Моррисон указал на следы ожогов на своем полу, показывающие, где он переставил свою печь ближе к спальному месту. В попытке максимизировать тепловое воздействие, эта близость делала огонь более опасным, не решая основной проблемы. Моррисон признался, что не спал более 2 часов, непрерывно в течение всей зимы, постоянно просыпаясь, чтобы подбрасывать угли. Расположение Томаса Эшфорда, находящееся примерно в 19 километрах к северу, продемонстрировала еще одну неудачную модификацию. Эшфорд установил 2 обогревателя в своем компактном жилище, полагая, что дублирование обеспечит безопасность. Вместо этого он просто удвоил расход дров, существенно повысив температуру вокруг. Оба отопительных прибора требовали топлива, удваивая трудозатраты лишь для незначительного улучшения. Внутренний климат хижины оставался близким к точке замерзания в периоды сильных морозов, хотя запас дров Эшфорда расходовался с пугающей скоростью. Самый показательный визит состоялся в жилище Бена Купера. К марту Купер скончался 2 неделями ранее, и Элиас помог забрать его останки. Внутри жилища были обнаружены признаки отчаянной последней битвы с леденящими условиями. Купер прибегнул к сжиганию своей мебели, каркасов ловушек и даже частей стен своей бревенчатой хижины в тщетной попытке поддерживать тепло своей печи. В его дневнике были все более отчаянные записи, касающиеся истощающихся запасов дров и падающих температур. А последняя запись была сделана дрожащей рукой. В ней просто говорилось: «Огонь гаснет». Изучив эти недостатки, Элиас выявил основную проблему. Обычные печи были спроектированы для умеренных регионов. В таких местах поддержание горения было несложным. Эти печи зависели от лучистого тепла металлических поверхностей, что оказалось недостатком в сильные морозы. Постоянная потребность в топливе означала, что выживание требовало постоянной бдительности и вовлеченности, что было непрактично в течение длительного времени. Самое главное, отопительные приборы не имели системы для непрерывного, регулируемого горения. Огонь либо яростно горел и быстро расходовал топливо, либо угасал и давал недостаточно тепла. Сбалансированное состояние было недостижимо. Не было способа добиться постоянного длительного горения. Элиас Торнтон прибыл в Денвер 20 апреля 1879 года, привозя меха, собранные во время его зимней охоты, и список покупок, который удивил бы каждый хозяйственный магазин в городе. В то время как другие первопроходцы тратили свою прибыль на алкоголь, женщин и основные припасы, у Элиаса были другие приоритеты. Его первым пунктом назначения был магазин Daniels & Fisher Mercantile, где он передал тщательно составленный список. Продавец рассматривал его со все возрастающим недоумением. 9 килограммов медной проволоки определенного сечения, 12 метров двухстенных стальных труб, чугунные листы точных размеров и огнеупорный кирпич, но не обычный, а высокотемпературные керамические кирпичи из печей Огайо. Закупки продолжались в специализированных магазинах, которые большинство охотников никогда не посещали. В компании Colorado Mining Supply Company Элиас приобрел оборудование, обычно используемое для пробирных печей, термостойкие уплотнения, регулируемые заслонки и изготовленные на заказ металлические соединения. Он провел часы в металлообрабатывающей мастерской Джозаи Маккенны, заказывая изготовление компонентов, круглое отделение точных размеров, стальные дефлекторы, вырезанные под определенными углами, и необычный спиральный элемент, с которым Маккенна никогда раньше не сталкивался. Когда Маккенна спросила его назначение, Элиас просто ответил, что это для улучшения распределения тепла. Новости о необычных приобретениях Элиаса распространились по скромному сообществу первопроходцев Денвера. В салуне Хоффмана, где охотники собирались, чтобы потратить свою прибыль на выпивку,
его список покупок стал предметом насмешек. «Торнтон сошел с ума!» — воскликнул Джейк Колдуэлл, ударяя по стойке для пущей убедительности. «Он тратит бобровые шкуры на сложную металлообработку, как будто строит паровоз». Другие присоединились к насмешкам. Пит Уильямс пошутил, что Элиас собирает самогонный аппарат, хотя никто не мог понять, зачем ему огнеупорный кирпич для нелегального алкоголя. Том Брэдли выдвинул идею, что он изготавливает какое-то горнодобывающее оборудование, надеясь найти богатство в золоте, а не в мехах. Самое дорогое приобретение было сделано на заводе Denver Cast Iron Works, специально выкованная топка, с двойными стенками и точно обработанными точками соединения. Один только этот компонент превышал заработок большинства охотников за целый сезон. Литейщики никогда раньше не производили ничего подобного. Элиас предоставил подробные схемы, изображающие отсек, вложенный в другой, с каналами, проходящими между ними. Следуя излишне сложной схеме, он лично контролировал литье, проверяя размеры с помощью штангенциркуля, которую он приобрел исключительно для этой задачи. Помимо металлических компонентов, Элиас приобрел предметы, которые казались не связанными ни с отоплением, ни с ловушками. Часовой механизм у часовщика и пружины, обычно используемые в железнодорожном оборудовании, смотровые окна из стекла, предназначенные для промышленных парогенераторов, и изоляция, изготовленная из керамических волокон, которые только недавно были поставлены производителями с Востока. Каждое приобретение было точным, рассчитанным и заранее спланированным. Он документировал каждую транзакцию в кожаном дневнике, иллюстрируя на полях, как компоненты будут соединяться. Дневник был полон расчетов, касающихся циркуляции воздуха и сохранения тепла. Когда Элиас готовил своих вьючных животных к экспедиции обратно в высокогорье, он потратил почти все деньги, заработанные своим трудом в холодные месяцы. Другие охотники наблюдали, как он закреплял необычный груз, неодобрительно качая головами из-за расточительности. Но Элиас обладал дальновидностью, которую они не могли постичь. Тепловая система, способная к непрерывной работе, саморегуляции и требующая очень небольшого обслуживания. Элиас вернулся в свое жилище 3 мая 1879 года и без промедления начал превращать свою жилую зону в рабочее пространство. Он демонтировал устаревшую чугунную печь, которая оказалась недостаточной для сохранения Вильгельма, вытащив ее на улицу, чтобы она ржавела, служа напоминанием об устаревшей инженерии. Вместо нее он построил основание из огнеупорных кирпичей, скрепленных термостойкой глиной, которую он смешал с речным песком. Основание простиралось на 0,9 квадратных метра, превышая размеры любого типичного пьедестала печи, образуя пьедестал, способный выдержать беспрецедентное устройство. Для отопления в условиях фронтира сборка началась с изготовленной на заказ двухслойной камеры сгорания. В отличие от обычных печей, где пламя непосредственно касалось металла, в проекте Элиаса была предусмотрена воздушная полость, расположенная между внутренней и внешней панелями. Он просверлил точные отверстия во внутренней панели, наклоненные вверх для создания определенных конфигураций циркуляции. Пустота между панелями удерживала бы нагретый воздух, образуя изолирующий слой, который предотвращал бы излучение холода наружу. Он закрепил соединение с помощью высокотемпературных уплотнителей, гарантируя отсутствие утечки воздуха, которая могла бы помешать тщательно разработанному воздушному потоку. Над камерой сгорания Элиас установил свой самый изобретательный компонент – спиралевидная медная трубка, которая проходила через вторичный отсек. Охлажденный воздух поступал бы у основания, проходил бы через нагретую спираль и выходил бы сильно нагретым на вершине. Лежащие в основе физические принципы были заимствованы из промышленных теплообменников, однако его реализация была полностью его собственным творением. Он кропотливо паял каждое соединение, понимая, что любая неисправность в трубках выведет из строя весь аппарат. Медь сияла в свете керосиновой лампы, пока он трудился. Каждый виток был точно рассчитан для оптимизации теплопередачи. Система подачи топлива заняла недели кропотливой сборки. Обычные печи требовали открытия панели доступа камеры сгорания для подачи топлива, что приводило к потере ценного тепла каждый раз. Элиас сконструировал гравитационный резервуар, расположенный над отсеком для горения, соединенный с помощью регулируемого желоба. Топливо, помещенное в резервуар, опускалось бы по мере необходимости, регулируемое уравновешенным барьером, который реагировал на скорость потребления огня.
часовой механизм, который он приобрел в Денвере. Движение заслонок регулировалось, гарантируя постоянную подачу топлива в течение длительного времени. Управление воздушным потоком представляло собой аналогичный уровень сложности, поскольку обычные печи использовали простые заслонки. Они были либо полностью открыты, либо полностью закрыты. Элиас установил последовательность регулируемых дефлекторов, соединенных железнодорожными пружинами, тем самым создав механизм, который реагировал на колебания температуры. Это происходило автоматически. По мере усиления огня, расширяющиеся металлические компоненты перемещали дефлекторы, чтобы уменьшить воздушный поток. И наоборот, когда температура падала, механизм открывался, тем самым усиливая горение. Прозрачные смотровые панели позволяли наблюдать за пламенем, не открывая никаких точек доступа, таким образом сохраняя тщательно поддерживаемые внутренние условия. К августу местные жители, которые изначально высмеивали его приобретение, начали заходить, любопытные увидеть, как развивается эта необычная конструкция. Печь достигала высоты 1,52 метра, представляя собой внушительную массу черного железа, меди и стали, которая занимала угол хижины. Ее трубы и внутренние отсеки придавали ей скульптурную эстетику, выглядя более художественно, чем чисто практично. Маркус Уиллер, который зашел по пути расставлять свои осенние ловушки, медленно обошел ее. «Это похоже на что-то с промышленного предприятия, а не на жилище», — заметил он. Элиас лишь улыбнулся и продолжил точную настройку механических частей. Первая пробная топка состоялась с 15 сентября 1879 года. Элиас заполнил бункер смесью угольной пыли и фрагментов твердой древесины, веществ, которые потухли бы в обычной печи. Комбинация, которую Элиас загрузил в бункер, озадачила бы любого опытного дровосека. Вместо колотых дров он разработал тщательно подготовленную смесь угольной пыли, приобретенной в Денвере, стружки твердых пород дерева от его летней заготовки и спрессованных опилочных гранул, которые он изготовил с помощью ручного пресса. Его текстура была больше похожа на грубый заполнитель, чем на стандартное топливо. Каждый ингредиент выполнял свою особую роль. Угольная пыль обеспечивала длительное тепло, древесная щепа обеспечивала надежное воспламенение, а опилочные гранулы поддерживали постоянную скорость горения. Он посвятил несколько недель экспериментам с различными пропорциями, тщательно записывая результаты в свой дневник. С научной точностью. Сам бункер содержал достаточно топливной смеси для 48 часов непрерывной работы, объем, который казался невероятным любому, кто привык к обычным отопительным приборам. Канал, соединяющий бункер с топкой, включал в себя изобретательную двухзатворную систему. Главный затвор, регулируемый часовым механизмом, периодически открывался, чтобы выдавать точные порции топлива. Вторичный затвор реагировал на изменения температуры, используя биметаллическую полосу, которая изгибалась в ответ на тепловые изменения. Если огонь становился чрезмерно горячим, полоса изгибалась, тем самым сужая отверстие. И наоборот, если температура снижалась, она выпрямлялась, позволяя большему объему топлива опускаться. Ранние испытания горения продемонстрировали сложность саморегулирующейся системы циркуляции воздуха. Первичный воздух для горения поступал через регулируемые отверстия в основании топки, контролируемые пружинными дефлекторами. Вторичный воздух, предварительно нагретый проходящими каналами внутри двойных стенок, подавался над слоем топлива, через точно расположенные сопла. Этот метод ступенчатого сгорания, заимствованный из промышленной печной инженерии, был модифицирован для бытового применения. Разработал конфигурацию закрученного пламени, которая извлекала максимум тепла из небольшого количества топлива. Выбросы из его дымохода были заметно чище, чем обычные дымовые газы от дровяных печей. Это указывало на более тщательный процесс горения. 22 сентября началось первое 24-часовое испытание. Элиас заполнил бункер с наступлением сумерек, затем точно настроил параметры, следуя расчетам в своем журнале. Затем он устроился, чтобы наблюдать за ее работой всю ночь, записывая температуру каждый час и проверяя расход топлива. Он также следил за работой механической системы. Часовой механизм мягко тикал каждые полчаса, выдавая точное количество топлива. Внутренняя температура его жилища оставалась постоянной, на уровне 18,3 градуса Цельсия, даже когда внешняя температура упала до минус 5,6 градуса Цельсия.
Что особенно примечательно, он вообще не взаимодействовал с печью с момента ее первого розжига. Наступление рассвета подтвердило его усилия. Огонь продолжал гореть стабильно, топливный бак показывал, что осталось 3/4 его емкости, а в жилище поддерживалась комфортная температура, без какого-либо ручного вмешательства. Однако Элиас не был доволен простым достижением. Последующие недели он посвятил совершенствованию аппарата, изменяя натяжение пружин. Он также изменял наклоны заслонок и тестировал различные топливные смеси для разнообразных атмосферных условий. Он обнаружил, что добавление измельченной сосновой смолы в смесь приводило к более интенсивному горению в исключительно холодные периоды, тогда как увеличение доли опилок обеспечивало более мягкое тепло в умеренные дни. Настоящее испытание произошло в ноябре, посреди ранней зимней бури. Температура упала до минус 26,1 градуса Цельсия, обстоятельства, которые обычно требовали бы постоянного надзора за обычным отопительным прибором. Установка Элиаса автоматически адаптировалась, увеличивая подачу топлива и приток воздуха для поддержания внутреннего уюта. Он крепко спал всю ночь, проснувшись и обнаружив, что огонь горит точно так, как он его оставил. То, что когда-то считалось невозможным, теперь стало обыденностью. Саморегулирующийся огонь. Зима 1882 года началась с необычайной интенсивности, ознаменовав первое настоящее испытание для новаторского отопительного аппарата Элиаса. 2 декабря температура резко упала до минус 37,2 градуса Цельсия, сопровождаемая ветрами, которые еще больше понижали ощущаемую температуру. По всему колорадским скалистым горам охотники теснились у своих печей, потребляя свои запасы дров с угрожающей скоростью. Однако внутри жилища Элиаса Торнтона разворачивалось беспрецедентное событие. В то время как другие боролись лишь за выживание, Элиас придерживался своего обычного расписания, проверяя ловушки днем и возвращаясь в надежно теплое убежище. Новости о его комфорте во время сильных холодов распространились по неофициальным каналам связи, соединяющим уединенных горных жителей. Джейк Колдуэлл, который ранее высмеивал приобретение Элиаса в Денвере, добрался до хижины 15 декабря, услышав слухи о самозаправляющейся печи. Он вошел внутрь и обнаружил Элиаса, чинящего ловушки, одетого только в рубашку. Внутренняя температура составляла комфортные 20 градусов Цельсия. Колдуэлл стоял в полном молчании, с тающим льдом на бороде, пытаясь сопоставить тепло со своим собственным суровым испытанием по поддержанию огня в течение предыдущих недель. «Покажи мне, как это работает», — наконец произнес Колдуэлл. Его недоверие рассеивалось. С несомненной легкостью Элиас продемонстрировал аппарат со сдержанным удовлетворением, показывая, как топливная смесь из бункера подавалась через равные промежутки времени. Он объяснил, как автоматические клапаны реагировали на изменение температуры, как двухслойная конструкция сохраняла тепло и как сеть медных трубок равномерно распределяла его. По всей территории Колдуэлл наблюдал, как механизм синхронизации инициировал подачу топлива, видя, как в ответ усиливается пламя. Впоследствии он заметил, как саморегулирующиеся вентиляционные отверстия изменяли свое положение для поддержания максимальной эффективности горения. Весь этот процесс разворачивался автономно, представляя собой точную механическую хореографию действия и следствия. По мере распространения новостей прибывали новые гости. Томас Эшфорд отказался от своей неудачной двухпечной установки, чтобы изучить творение Элиаса. Брат Бена Купера Юджин проделал путь около 97 километров в сложных условиях. Их конкретной целью было увидеть отопительный агрегат, не требующий ночного присмотра. Каждый гость прибыл с сомнениями, но уехал убежденным, оценив соотношение затраченной энергии и произведенного тепла. Они обнаружили пропорции, которые казались недостижимыми, в то время как их собственные обогреватели потребляли примерно 3,6 кубических метра древесины еженедельно в суровых зимних условиях. Аппарат Элиаса использовал менее половины этого количества топливной смеси, при этом поддерживая повышенные температуры. Инженерные особенности завораживали людей с механическими способностями. Последовательный процесс горения создавал лазурное и белое пламя, которое мерцало над камерой сгорания, восстанавливая тепловую энергию, обычно рассеиваемую через дымоходы.
Термически изолированная топка сохраняла тепло в течение нескольких часов даже при отсутствии дальнейшей подачи топлива. Это обеспечивало буфер безопасности, беспрецедентный в обычных конструкциях. Смотровые отверстия позволяли наблюдать за пламенем, не требуя доступа через дверцу, тем самым сохраняя тщательно поддерживаемую атмосферу горения. Каждая составная часть функционировала слаженно, создавая аппарат, превосходящий свои отдельные элементы. К первому месяцу 1883 года группа из 12 охотников за пушниной попыталась воспроизвести чертеж Элиаса, добившись различных результатов. Некоторые достигли примитивных имитаций, используя переработанные материалы, добившись увеличенной продолжительности работы, хотя и без подлинного автономного управления. Другие заказывали детали в металлургических мастерских Денвера, стремясь соответствовать точным требованиям Элиаса, однако большинству не хватало либо инженерного понимания, либо настойчивости, необходимой для тщательного изготовления. Хотя они добились улучшений по сравнению с обычными отопительными агрегатами, они не достигли новаторской эффективности первоначальной модели. Приближающаяся буря вскоре продемонстрирует критическое различие, отделяющее удовлетворительное от выдающегося. 15 января 1883 года началось с тревожного спокойствия, которое опытные горцы определили как состояние ожидания природы. К 10 утра атмосферное давление упало так резко, что Элиас почувствовал хлопок в ушах внутри своего жилища. Он выглянул из своего окна, чтобы увидеть темную массу, надвигающуюся на горные вершины, поглощающую горы одну за другой, подобно какому-то легендарному существу. У него, вероятно, было полчаса на подготовку, и он действовал с хорошо отработанной эффективностью. Он пополнил свой топливный бак смесью, наполнил все емкости для воды из ручья и удобно расположил дополнительные припасы. Буря обрушилась с такой силой, которая превосходила словесное описание. Порывы ветра, превышающие 129 км в час, гнали снег горизонтально, создавая немедленные условия нулевой видимости. Температура упала примерно на 28 градусов Цельсия в течение 2 часов. Жилище Элиаса дрожало под натиском. Его деревянные балки стонали, поскольку перепады атмосферного давления стремились разрушить строение. Снегопад начался с поразительной скоростью, увеличиваясь на 30 см в час у стены, обращенной к ветру. В течение 6 часов сугробы скрыли его окна, а через 12 часов над снегом все еще виднелся только дымоход. Внутри печь Элиаса продолжала свою устойчивую механическую работу, казалось, не замечая внешней катастрофы. Механизм часов тикал. Топливо подавалось, пламя мерцало, а заслонки регулировали систему. Внутренняя температура оставалась постоянной на уровне 18 градусов Цельсия, хотя всего в нескольких сантиметрах за бревенчатыми стенами безжалостно сохранялись условия, способные заморозить человека насмерть за считанные минуты. Резкий контраст был поразительным. Элиас оставался сидеть за своим столом, записывая свои наблюдения в дневник при свете лампы, пока самый смертоносный шторм в истории скалистых гор поглощал его окрестности. Дни сливались в недели, лишенные каких-либо внешних визуальных ориентиров, кроме закрытых стеклом отверстий его печи. Бункер требовал пополнения каждые 2 дня, что было простой задачей, занимавшей 5 минут. Его запасы топлива, рассчитанные на среднюю зиму, оказались более чем достаточными для бесперебойного горения. Механические компоненты работали без сбоев, пружины, затворы и заслонки поддерживали свою скоординированную работу. В то время как другие жители гор отчаянно боролись с холодом, изнемогая от попыток поддерживать недостаточное горение, Элиас занимался чтением, обслуживанием своего снаряжения и наслаждался спокойным полноценным сном. Однако умственное напряжение превосходило физическое. Полное замуровывание привело к отсутствию сенсорных ощущений, что многих людей довело бы до безумия. Элиас сохранил свое психическое здоровье, придерживаясь строгого распорядка. Ежечасно проверяя работу печи, отмечая температуру и расход топлива, он тренировался в ограниченном пространстве и готовил еду через равные промежутки времени. Его записи в дневнике за этот период указывают на человека, который осознавал чрезвычайную значимость своего выживания. Запись за 23-й день гласит: «Печь продолжает работать безупречно.
Я оцениваю, что над крышей сейчас 2,4 метра снега. Судя по изменениям тяги в дымоходе, температура внутри остается комфортной. Запасы топлива составляют примерно 60%. Февраль перешел в март без прекращения его заточения. Элиас не знал, что шторм по сути закончился через 8 дней, и что последующие недели заточения были результатом накопленного снега, а не продолжающегося снегопада. Он просто придерживался своего установленного распорядка, доверяя безупречной механической конструкции своего отопительного прибора. Печь, которую другие высмеивали как излишне сложную, превратилась в его единственное средство выживания, работая без перерыва 42 дня, обеспечивая тепло, пока зима уносила жизни. По всей территории скалистых гор. Спасательная команда, пробившая крышу Элиаса 3 марта 1883 года, состояла из Маркуса Уиллера, который ранее пренебрежительно относился к необычной печи, считая ее излишне сложной. Уиллер впоследствии рассказал об этом событии Денверской газете. «Мы ожидали обнаружить еще одного погибшего. Однако мы обнаружили Торнтона живым и поглощенным чтением при свете лампы. В помещении было тепло, как летним днем, в то время как мы сами были полузамерзшими от наших раскопок. Его печь все еще горела, как будто он только что растопил ее этим утром, несмотря на то, что он был замурован в течение 6 недель. Я никогда не видел ничего подобного ни до, ни после». Новость о выживании Элиаса распространилась быстрее лавины. 12 марта The Denver Post опубликовала на первой полосе статью под заголовком «Неугасимый огонь. Горный человек пережил 6-недельное заточение». Журналистам было сложно объяснить механические концепции своей аудитории, часто прибегая к таким описаниям, как «чудо самоподачи» и «механическое чудо». Однако в горных районах, где выживание было важнее журналистских отчетов, охотники полностью осознали достижения Элиаса. Он решил ключевую проблему, уносившую жизни. Каждую зиму Элиас реагировал на общественный интерес своим обычным прагматичным подходом, предпочитая не использовать свою новообретенную известность или добиваться патентной защиты. Вместо этого он принимал всех, кто хотел изучить конструкцию, в своем жилище в течение весны и лета 1883 года. Постоянно прибывали гости. Он предоставлял подробные чертежи, объяснял методы строительства и раскрывал формулы своих топливных смесей. Когда его спросили о том, почему он не извлекает выгоду из своего изобретения, Элиас прямо ответил: «Вильгельм погиб, потому что наше отопительное устройство было неадекватным. Если эта конкретная конструкция спасет другие жизни, это послужит достаточной компенсацией». К осени адаптированные версии печи Торнтона начали появляться по всему Колорадским скалистым горам. Кузнецы в Денвере, Фэрплее и Лидвилле начали производить детали по точным спецификациям Элиаса. Компания Denver Metal Works предлагала полный комплект для сборки за 75 евро. В него входили предварительно вырезанные двухслойные стенки, автоматические заслонки и часовые механизмы. Хотя это было дорого по сравнению с обычными отопительными приборами, затраты оправдали себя. Зимний период с 1883 по 1884 год, несмотря на свою суровость по обычным меркам, ознаменовался значительным смертностью среди охотников и шахтеров, которые внедрили новые системы. Записи той эпохи иллюстрируют влияние конструкции. Территориальная перепись Колорадо, проведенная в 1885 году, включала вопрос о методах отопления, указывая, что более 300 жилищ использовали самоподающие или автоматизированные отопительные устройства. Горнодобывающие предприятия, работающие на значительных высотах, начали устанавливать промышленные модели в своих общежитиях. Компания Consolidated Silver Company зафиксировала 40% снижение расхода дров зимой после внедрения отопительной системы Thornton Design. Что особенно важно, они не зафиксировали смертей от холода среди своих работников, что резко контрастировало с ежегодной потерей 2-3 человек ранее. В течение последующих лет конструкция совершенствовалась, поскольку различные мастера вносили улучшения. Некоторые заменили часовые механизмы гидроприводными регуляторами, которые использовали процессы замерзания и оттаивания для управления подачей топлива. Другие опробовали различные топливные смеси, адаптированные к местным ресурсам.
Тем не менее, фундаментальные принципы, двухслойная конструкция, последовательное сгорание, автоматическая подача и чувствительная к температуре регулировка оставались неизменными. К 1890 году то, что горцы называли печами Торнтона, стало незаменимым снаряжением для всех, кто серьезно относился к выживанию в зимних условиях на высоте более 2000–4000 метров. В 1997 году группа студентов-инженеров из горной школы Колорадо обнаружила целую печь Торнтона в заброшенной хижине недалеко от перевала Москито. Само здание частично обрушилось. Несмотря на то, что внутренние стенки десятилетиями подвергались воздействию погодных условий, печь продолжала работать. При ее разборке для анализа были обнаружены механические принципы. Эти принципы опередили аналогичные промышленные применения на 3 десятилетия. Двустенная конструкция печи предвосхитила современные конструкции теплообменников, а ее система поэтапного сгорания отражала закономерности, обнаруженные в эффективных печах, созданных во время Второй мировой войны. Более того, автоматизированный механизм подачи включал концепции обратной связи, которые не были бы формально сформулированы до начала XX века. Профессор Маргарет Чен, руководившая этим анализом, опубликовала выводы, которые поставили под сомнение преобладающие представления об инновациях на фронтире. Работая самостоятельно с примитивными инструментами, Элиас Торнтон разработал систему отопления, которая либо соответствует, либо превосходит текущие стандарты эффективности. Его эмпирическая методология в области термодинамики, сформированная благодаря тщательному наблюдению и практическим экспериментам, дала решения, которые квалифицированные инженеры впоследствии обнаружили бы в контролируемых лабораторных условиях. Это была не просто усовершенствованная примитивная технология, она представляла собой подлинную инновацию, возникшую из необходимости. Сам Элиас жил скромной жизнью среди глубоких изменений, которые инициировало его изобретение. Он покинул горный регион в 1889 году, используя деньги, накопленные за годы работы охотником, чтобы приобрести скромную ферму в низменностях Вайоминга. Он женился на Саре Моррисон, сестре охотника, который погиб во время Великой метели 1891 года. Они вырастили 4 детей, которые воспринимали своего отца как доброго фермера, а не как человека, изменившего отопление на фронтире. Его дневник, завещанный публичной библиотеке Денвера после его смерти в 1912 году, изображает человека более сосредоточенного на решении проблем, чем на поиске признания. Последняя запись, сделанная за 3 дня до его кончины в возрасте 71 года, размышляет о его долгосрочном влиянии. Сара спросила, не жалею ли я, что не запатентовал конструкцию печи, учитывая ее широкое распространение. Однако каждую зиму я думаю о людях, которые спят в тепле всю ночь, вместо того, чтобы постоянно подбрасывать дрова в огонь. Я вспоминаю Вильгельма, который, возможно, выжил бы благодаря превосходной технологии. Это имеет большую ценность, чем любые патентные отчисления. Пламя продолжает гореть, передаваясь от одного конструктора к другому. Этого достаточно. Современные оценки показывают, что печи, разработанные Торнтоном, спасли от 200 до 300 жизней в эпоху фронтира, охватывающую период с 1883 года до начала 20 века. Принципы, которые он установил, повлияли на отопительные технологии по всему американскому западу. От хижин золотоискателей на Аляске до высокогорных шахтерских поселений в Аризоне. Историки технологий часто ссылаются на его работу как на яркий пример инноваций на фронтире, практичных, легко распространяемых и возникающих из насущной необходимости, а не из теоретических концепций. В настоящее время историки-реставраторы поддерживают 3 подлинные печи Торнтона в рабочем состоянии. Каждую зиму их зажигают для публичных демонстраций. Механические заслонки продолжают ритмично щелкать, а пламя по-прежнему колеблется по схемам, которые Элиас тщательно рассчитал, используя только карандаш и бумагу. Зрители наблюдают за работой автоматизированных систем, восхищаясь сложной инженерией, и постоянно задают один и тот же вопрос. Как одному человеку, работающему в изоляции, удалось разработать нечто столь передовое? Объяснение кроется не в гениальности, а в необходимости, не в формальном образовании, а в остром наблюдении, и не в сложности, а в понимании фундаментальных принципов.